В ближайшие минуты настройтесь на приятное расслабление и вдохновение на новые свершения. Прежде чем приступить к практике, устройтесь с максимальным удобством. Вы можете сесть или лечь, накрывшись одеялом. Как только вы убедитесь, что вам тепло и уютно, вспомните какую-то свою мечту, желание или план. Это может быть потребность изучить что-то новое, побывать где-то, начать или продолжить важный проект. Если хотите, то вы можете остановить запись и сформулировать эту мечту в уме. Чуть позже во время практики вам понадобится вспомнить о ней. Для начала обратите внимание на окружающее пространство. Плавно обведите его взглядом, при этом оставаясь в неподвижности. Когда вы осмотритесь, позвольте глазам закрыться и прислушайтесь к окружающим звукам. Отмечайте новые звуки краем сознания, позволяя вашему телу все больше расслабляться с каждым услышанным звуком. Теперь сделайте медленный и глубокий вдох. На пару секунд задержите дыхание и сделайте медленный, приятный выдох, отпуская напряжение из тела. Еще несколько глубоких дыханий. Вдох, задержка и длинный выдох. С каждым выдохом отпускайте напряжение. Теперь дышите как обычно. Через несколько дыханий я попрошу вас на пару мгновений напрячь все ваши мышцы. Часто телу легче расслабиться после небольшого напряжения. Итак, сделайте вдох и напрягите все мышцы, включая лицо и пальцы рук и ног. Пару мгновений удерживайте напряжение. А теперь выдохните и расслабьте все тело. Отметьте, насколько расслабленнее стало тело. Пребывая в расслаблении, сделайте еще один глубокий вдох и глубокий выдох. Медленно пройдите вниманием все тело с головы до ног, как будто по вам прокатилась теплая волна. Если вы еще ощущаете дискомфорт в какой-то области, направьте туда дыхание и позвольте напряжению постепенно покидать вас. Пусть дыхание поможет вам погрузить тело в приятное глубокое расслабление. Теперь, когда тело расслаблено, представьте себе, что вы сидите в мягком, уютном кресле,
перед открытым камином. Потрескивают дрова, дым уходит вверх в трубу, а языки пламени принимают причудливые формы, завораживая ваше внимание. От камина веет теплым воздухом, а на каминной полке стоят важные для вас предметы. Это могут быть дорогие вам фотографии, награды за достижения и сувениры из разных мест, где вы побывали. У вас на коленях пристроился довольный кот. При звуках его урчания у вас на губах появляется легкая, едва заметная улыбка. Сбоку от вашего кресла на подставке лежат дрова, до которых вам легко дотянуться. Придерживая рукой кота, вы можете слегка наклониться, взять одно полено и положить его в камин. Глядя, как языки пламени охватывают его, ощутите, как внутри вас растет вдохновение, желание действовать и внутренняя решимость. Еще раз вспомните ту мечту, которую вы сформулировали в начале практики, и ощутите внутреннюю готовность сделать несколько шагов для ее осуществления. Так же, как огонь дает тепло, ваша мечта придаст вам вдохновение и идеи, как именно лучше всего ее достичь. Возможно, вдохновение придет завтра или в течение нескольких дней, но вы обязательно ощутите решимость начать осуществлять свою мечту, а затем подбрасывать топливо для своей мотивации в последующие дни, так же, как если бы вы подбрасывали дрова в камин. Вдохновение похоже на пульс, когда что-то подталкивает вас изнутри совершить несколько действий на пути к вашей цели, а затем стихает, чтобы вернуться вновь через какое-то время. Главное помнить, что вы всегда можете подбросить еще одно полено в камин вашей мотивации и еще немного продвинуться к достижению своей мечты. А ваше подсознание подскажет вам, как именно будет лучше действовать. Вы можете находиться у камина столько, сколько вы захотите. Постепенно музыка стихнет, а вы погрузитесь в глубокий, приятный сон.